Происходит само собой. Я жил в общежитии. Стойте здесь, ждите, я вас сейчас познакомлю вот с таким парнем. Димон! Ну что ты чертишь, уже насквозь прочертил там все. Иди, я познакомился с такими двумя вообще. Вообще. Не, я пас, я не играю. Да, Димон, ну я чё с ты, тобой да- уже, знаешь, это зарекся уже. Ну что ты не доверяешь моему вкусу? Нет, твоему вкусу я доверяю. Ну? А вторая наверняка не фонтан. Да блин, смотри, вон стоят. Ну? Да? Ну все, давай. Да? Все, давай, тут покажи. Давай, ты приберись, Организуй, чертежи давай. свои выбрось. Давай, Все как полагается. Девочки, так, все хорошо. Все хорошо, прилично. Тук-тук-тук! Сейчас. Есть кто-то в комнате?